ребята, с вами Катя, и сегодня я хочу вам рассказать о 10 секретов Ютуба. Это очень интересные секреты, из них я знала лишь один, какой я расскажу вам позже. Но прежде я напомню, что я могу сделать взаимную подписку. Просто пишите в комментарии, хэштег «Хочу взаимную подписку». Также мы посчитаем, сколько вы знала эти секретики, а сколько не знала. Поэтому пишите в комментариях, какой секрет вы знали, под каким номером, а какой не знали. И мы все посмотрим. И кто знал больше всего секретиков? В следующем видео я передам ему привет. Ну что ж, а первый наш секретик это секретик комментарии. В комментариях часто можно встретить такие слова, которых, которые либо жирным э, курсивом выделены, либо просто курсивом, либо они зачеркнуты. На ноутбуке это сделать, конечно, легко, но если у вас мобильное устройство, то делайте так. С одной стороны ставите звездочку, пишите любое слово, там мама, папа, концерт, что хотите, и с другой стороны ставите такую же звездочку, чтобы сделать слово курсивом. То же самое, но только с двух сторон также ставите маленькие пробелы. И чтобы слово было зачеркнуто с двух сторон посередине, ставите такую маленькую э, черточку, палочку. Ну, я думаю, вы все это найдете на своей клавиатуре. А мы переходим ко второму секрету. Лично я была ошарашена от этого секретика. Вы можете увидеть совершенно незнакомый, совершенно... Вы никогда его не видели такой, таким YouTube, хотя, возможно, и видели. Вы же, может быть, знаете такие секреты. Но вводите э, в графе поиска youtube.com и потом э, такую палочку и пишите Leanback. И у вас появляется совсем незнакомый вам YouTube. Ну, еще раз повторюсь, возможно, незнакомый. Переходим к третьему секрету. Вот третий секрет. Если вы хотите, чтобы эта фраза точно присутствовала на названии, то с обоих сторон этой фразы, а эта фраза может быть любой, ставите кавычки. Четвертый секрет. Четвертый секрет. Вы видите слово, которое у меня написано на экране. Вы его также пишете себе. И после него ставит двоеточие И пишите любое слово, а опять же я повторюсь Мам, папа, концерт, карандаш, все такое Но и только после этого слова и двоеточие и, это, и эти слова точно будут присутствовать в названии Пятый секрет Если вы хотите, чтобы этого слова не было в названии, то вы ставите Как и в первом секретике, в зачеркнутом, такой же дефис Пишите слово, не отступая и сзади ничего не ставите, просто даже вот не отступая, пишите то слово, которое вам не нужно. Например, у меня написано «мама». Пишите слово, ничего не отступая, пишите «мама». Этого слова точно не будет название. Переходим к шестому секрету. Субтитры. Это очень долго объяснять, но я постараюсь вам объяснить. Возможно, это единственный секрет, о котором я знала. Зашли... Вы зашли в видео, и вы должны нажать просто на середину. Можете попробовать это сейчас на этом видео. Просто жмете на середину, и в правом углу высвечиваются три точки. В самом верхнем правом углу. Жмете на них, и там внизу, опять же, выскочит у вас такая белая окошечко. На нем будет написано «Субтиры». Вы жмете «Включить субтиры» русские. И когда вы выйдете, все, что я буду говорить, или другой ваш любимый ютубер, все будет отображаться в словах ниже. Можете прямо сейчас попробовать. А мы переходим к седьмому секрету. Э на клавиатуре, чтобы нажать паузу, вы можете нажать вот такой вот пробельчик, я не знаю, вот такую палочку и букву К. Чтобы. Э а, мы переходим к восьмому. Чтобы... О, четко видно. Чтобы перевести на 10 секунд нажат... назад, если у вас ноутбук, то вы жмете G и перелистываете на 10 секунд назад. Чтобы перевести на 10 секунд вперед, вы жмете L и переносите на 10 секунд вперед. И последний секрет, даже не совсем секрет, возможно, если у вас на канале есть 500 подписчиков, то вы об этом знали. Как только вы набираете 500 подписчиков, ваши комментарии всегда будут первыми. Ну, это последний секрет, а с вами была Катя. Кстати, вы можете, я не буду прощаться, вы можете увидеть здесь 360 зачеркнуто. Вы вводите в поисковом строке 360. И определенные параметры и э, если у вас ноутбук э, жмёт на любое видео если у вас ноутбук простым движением мышки вы можете э, как бы просто наклонять изображение а в телефоне простым пространством хотя в телефоне это сделать тяжелее но если это видео наберет хотя бы 10 лайков то в следующем видео я покажу, какие параметры нужно ввести. Но с вами была Катя, и это были 10 секретов YouTube. Пока-пока!